Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху, бисмиллахи рахмани рахим. Значит, сегодня мы собрались, тема нашей встречи сегодня обсудить вопрос, связанный с событиями 27 марта текущего года. В ходе этих событий, известных событий, несанкционированный митинг, разгон этого митинга, там последствия этого было, значит, увольнение ряда сотрудников отдельного батальона патрульно-постовой службы МВД Республики Ингушетия. Тем же числом 27 марта 2019 года Министерством внутренних дел Республики Ингушетия издан приказ номер 172, согласно которого 17 сотрудников этого батальона были привлечены к дисциплинарной ответственности по пункту 9 части 3 статьи 82 Федерального закона 342 о службе в органах внутренних дел за совершение проступка, порочащего честь сотрудников органов внутренних дел и подрывающего авторитет органов внутренних дел. Значит, в этой связи мы хотели бы выслушать уважаемых лиц нашей Республики Ингушетия. Первым слово, наверное, предоставляется Кадзуеву Исе. Я, правда, в ту ночь на этом митинге не был. Все это знаю из рассказов людей, которые были на митинге, конкретно люди, которым я верю, честные люди, которым не скажут несправедливое слово. Люди рассказывали так, что назревал большой конфликт между митингующими и, как в Росгвардии говорят, откуда прибывшие извне людьми. И в это время появление наших ППСников, они обратились, несколько человек из них, самые, видимо, этими ребятами выбрали, обратились к митингующим с просьбой, особенно к старикам. Вы же умные люди, вы же нами руководите, обратитесь к молодежи, у вас большой авторитет, и обратитесь и сделайте так, чтобы эти люди разошлись, потому что дальнейшее пребывание на этой площади будет невозможным. Вот. После этого обращения, говорит, эти ребята из ППС называется, да, вот они оттуда, в общем, отстранились, старики разошлись, говорит, по группам молодежи, и быстро, в общем, народ начал расходиться. Теперь я часто думаю, за что же вот этих людей уволили из органов. Лично я считаю, что их надо было хотя бы благодарность им объявить. Хотя бы благодарность, потому что, конечно, очистить площадь можно разными методами. Можно дубинками это сделать, а можно словом. По-моему, слово лучше дубинки. И тут большие неприятности могли произойти, потому что в толпе митингующих там были и старшие люди, наши отцы, деды, вот, и молодежь отреагировала бы, очень жестко отреагировала бы, если бы было покушение на них. Лично я считаю, что руководство МВД Российской Федерации должно хоть извиниться перед этими ребятами, которых уволили с работы, и объявить им хотя бы благодарность. Вот мое мнение. Между прочим, я говорю то, что говорят везде наши люди. Когда собираются на Маулид, там где 3-4 человека собираются, об этом говорят. Люди не понимают, за что уволили этих людей. Не понимают.
Вот весь народ не понимает. Я обычно нельзя говорить за весь народ. Говорят так, зачем ты выступаешь? Но я почти нахожусь среди своих людей, среди наших людей на похоронах, на маулидах, на других, на свадьбах. Везде только говорят об этом, и люди недоумение, за что уволили этих людей. И я тоже обращаюсь к руководству МВД, за что их уволили, и не понимаю, как их можно судить. За то, что они предотвратили побоище. Лично я вот такого мнения не знаю. Я не знаю криминал, как там, где они изыскивают этот криминал. Видимо, они очень грамотные юристы, если могут к доброму делу пришить нехорошее. Вот такого мнения я по этому поводу. Значит, еще один человек, которого бы мы хотели выслушать сегодня, это Сукиев Махмадгири. Это человек, который стоял у истоков создания ОМОНа МВД Республики Ингушетия, первый командир ингушского ОМОНа. И мы предоставляем ему слово, как бы он, как специалист, мог бы прокомментировать обстоятельства, произошедшие 27 марта 2019 года перед административным зданием НТРК Ингушетии в городе Магас. Слушаем вас. Ассаламу алейкум. Добрый вечер всем, кто будет слушать и смотреть данный репортаж. Я хотел бы именно как бывший командир, как бывший руководитель строевого подразделения специального сделать кое-какие свои дополнения. Но я непосредственно на этом мероприятии не присутствовал, но я внимательно, опять же, как Тимур говорил, как патриот не только своего народа в первую очередь, естественно, но и как патриот своей теперь уже бывшей профессии, у истоков которого вот именно создание правоохранительных структур в республике, как ведущий сказал, я находился. Вот. Я всегда болел за порядок, я всегда больше всего болел за тех, кто этот порядок соблюдает и стоит на страже этого порядка. Ибо мы все прекрасно знаем, что порядок определяет саму государственность, ее жизнеспособность, жизнедеятельность, именно выражаясь через безопасность. Давайте просто посмотрим с точки зрения функциональных обязанностей этих парней, конкретно данного их подразделения, отдельного батальона ППС. Их задача не допускать каких-то проявлений нарушения общественного порядка. Нарушили ли они свои должностные обязанности? Во-первых, в соответствии с данной командой эти люди вовремя прибыли на указанное место, то есть приступили к своим служебным обязанностям в обозначенное время и в обозначенном месте. Это первое. Не опоздали, не проигнорировали, не трусливо сбежали или куда-то спрятались, они все были на месте. Вот. И причем зная прекрасно, что в такой ситуации последствия могут быть непредсказуемые, в первую очередь, естественно, не только для собравшихся, но и для их личного здоровья, служебной карьеры и прочее, прочее. В таких ситуациях бойцы, настоящие патриоты своего дела, они никогда не размениваются, на раздумье не тратят время. Они прибыли, им дана была команда приступить к работе. Хотел бы еще уточнить вот что. Поскольку я внимательно изучал вот эти все видеозаписи, их было полно, они гуляли по интернету, да и записанные любителями, вот, охотно мне показали эти записи, я сделал определенные свои выводы. У таких подразделений
которым дается команда на предотвращение каких-либо беспорядков, вот, у таких подразделений существует ряд для этого обозначенных должностными обязанностями и служебными инструкциями, ряд возможностей, полномочий и определенный набор сил и средств. Вот. И поскольку команды действуют именно конкретно каким-то определенным способом, силовым или применением спецсредствами, или словом, потому что мы знаем массу примеров и в истории российской правоохранительной системы, когда слово возымело подчас и решало сложные проблемы куда эффективнее любой дубинки, любых спецсредств и так далее. Таких примеров много. Вот. И в данном случае, с учетом ментальности людей, находящихся на площади, менталитета того общества, в котором эти люди работают, они, я считаю, прибегли к самому действенному и самому результативному способу, то есть к слову. Возымело это действие, судя по видеозаписи, судя по, так сказать, последовавшими за этим событиями, я считаю, я прихожу к выводу, что возымело. То есть главное в этой ситуации было не допустить эскалации напряженности, не допустить серьезных столкновений. И насколько вот мы уже слышали, что эти ребята все-таки поговорили со старейшинами, поговорили с гражданскими. Они не просто стали кому-то спиной, кому-то лицом. Я считаю, что при отсутствии высшего руководства и поставленной задачи конкретных действий, старший, непосредственно командир этого небольшого подразделения, вправе был выбирать метод работы по своему усмотрению. Повторяю еще раз, при отсутствии высшей команды. Вот. И опять же записи показывают, что не все они дружно так повернулись в одну сторону спиной, в другую сторону лицом. Вот. Некоторые из них повернулись лицом, насколько я понял, к силовикам, то есть к Росгвардии, к бойцам Росгвардии. Некоторые из них в этот момент, наоборот, повернувшись лицом к собравшимся, проводили определенную разъяснительную работу, вот, уговаривали людей, что в любой ситуации эта площадь, раз уж поступила команда, она будет освобождена, очищена. И обращаясь именно к здравому смыслу и к разуму людей, прекрасно понимая, что в этой толпе, в этой собравшейся куче людей нет ни одного нетрезвого, нет ни одного в алкогольном или наркотическом угаре. Это были все трезвые люди, правда есть правда. Вот. И они знали, что их слова могут дойти до цели. Поэтому и прибегли к этому специальному средству, к слову. Вот. Давайте еще посмотрим на такую ситуацию. С какой стороны начались первыми активные действия? То есть до начала вот этих двух штурмов со стороны собравшихся не было никаких агрессивных, насколько я видел в записях, выпадов, бросаний там каких-то предметов, что повлекло за собой именно как раз действия штурмующих. Вот. То есть первичные действия были со стороны, это тоже правда, это надо честно признавать, были со стороны силовиков. Во-первых, насколько я узнал, то время, которое было дано руководством правоохранительных структур на то, чтобы площадь освободили, и это, так сказать, свое распоряжение они довели до стариков, до старших, вот. Там я не помню сколько там, 5 или 10 минут. Это время не было выдержано, и вот эти вот штурмы начались гораздо раньше, то есть по истечении 2 или там, насколько я знаю, 3 минут
после оглашения этого распоряжения о том, чтобы площадь освободили собравшиеся. То есть в данной ситуации я считаю, что ребята из батальона патрульно-постовой службы проявили максимальное в рамках разрешенного, в рамках своих инструкций, повторяю, максимально эффективные действия. Потому что, давайте еще раз посмотрим эти записи после штурмов. Не штурмы же повлияли в конце концов к тому, что эти люди буквально в ближайшее время освободили эту площадь. Они ушли спокойно, они не разбежались. Это говорит о том, что именно понимая ситуацию, услышав зов старших, услышав уговоры вот этих самых ребят, исполнявших свой служебный долг, эти люди покидали. И я уверен, что они покинули бы еще раньше, не начались вот эти ошибочные, я считаю, действия. Я не знаю, кто давал им указания на штурм, это уже отдельная тема, но я как бывший строевой офицер специального подразделения, я считаю, что здесь, конечно, была допущена ошибка со стороны правоохранительных структур. Вот. А эти ребята, давайте говорить прямо, честь офицера, она предполагает признание из своих ошибок. В такой ситуации, вместо того, чтобы произвести тщательный разбор, как говорится, полетов, проанализировать и признать кем-то свои допущенные ошибки, почему-то, как у нас водится и стало традиционным, начали искать крайних. И крайними, к сожалению, оказались вот эти парни. Я считаю это несправедливо, и я присоединяюсь к тому, что сказал уважаемый Исаак Адзоев и Тимур Абадиев, что эти люди должны были быть поощрены. Этим людям мы все должны сказать спасибо. Да, были какие-то повреждения, потому что было все-таки столкновение. Вот. Но могли быть последствия куда более тяжелыми. Вот. Еще хочу подчеркнуть. Когда вот это все-таки заварушка, это столкновение стало воплощением реальности, эти парни, выходя так сказать, с места положения своего, они защитили своими телами, накрыли своими телами, буквально в смысле этого слова, упавших подранков, то есть бойцов Росгвардии. Они их, закрывая своими спинами, взяв на руки, вынесли, если можно так сказать, с поля этого боя, вот, рукопашного. То есть тем самым они не допустили еще больших увечий для этих парней. И уже только за это тоже, в общем-то, можно было им сказать огромное спасибо от лица командования правоохранительной нашей системы. Я уже не говорю о том, что они предотвратили более широкомасштабные массовые беспорядки. Вот. Вот такое мое мнение, как бывшего командира ОМОН. Я считаю, что все эти дисциплинарные наказания, взыскания, с них надо снять. И если у руководства не хватает широты, так сказать, может быть, или выбора в методах и способах, законах кнута и пряника, вот, если у них не хватило душевных, так сказать, сил для того, чтобы их поощрить, то хотя бы восстановить их в рамках служебных своих должностных обязанностей, восстановить в должностях, вернуть их на прежнее место работы. Вот. Я думаю, хотя бы как минимум оставить этих парней в покое. Вот. Они поступили наилучшим образом, если быть честным. Большое спасибо. Еще одним участником сегодняшней нашей встречи является также ветеран службы органов внутренних дел, в недавнем прошлом заместитель министра
МВД Республики Ингушетия Султыгов Амир. Нам бы хотелось услышать его авторитетное мнение по обсуждаемому сегодня вопросу. Ассаламу алейкум, Амир. Алейкум ассалам, рахматуллахи та'ала баракатуху. Сайрик Елшин, добрый вечер. Если уж сложилось, что будем разговаривать на общенациональном языке Российской Федерации, наверное, присоединюсь к этому, продолжим. Что я хочу сказать? Первое, чтобы не было мысли о том, что кто-то является сторонником несогласованных мероприятий и так далее. За этим столом таких сторонников нет, как я понимаю. И при прохождении службы не был сторонником несогласованных акций, был их противником, и в данный момент остаюсь таковым. Но первое, на что хотел бы обратить внимание, если мы говорим юридическим языком, то в ночь с 26 на 27 и утром 27 числа на площади перед телевидением НТК несогласованного митинга не было. Потому что есть юридическое обоснование понятия митинга, там оно четко прописано в федеральном законодательстве, кроме одновременного пребывания людей в определенном месте, там есть выдвижение лозунгов, требований и так далее. Всего этого с 18 часов на этой площади не было, это как маленькая ремарка. Вторая ремарка, которую хотел бы оставить по комментариям этого события, это обозначил Мамадгири Сукиев. Вопрос о том, что какие методы были применены к пресечению одномоментного нахождения людей в одном месте, скажем так. Есть законодательство, там четко прописано, когда можно применять спецсредства, когда нельзя их применять, и первичное применение спецсредств в данном случае было незаконно. Третья ремарка, о чем хочу сказать. Я не могу сегодня, скажем, комментировать. Комментировать могу, но вмешиваться в судебный процесс никак не могу по судебным решениям. А решение по данному спору, в данном случае, насколько я понимаю, принимает суд. Но хотелось бы обратить внимание и судей, и всех остальных на ряд нюансов, которым волей или неволей руководство МВД по Республике Ингушетия поддалось и дальше эту политику воплотило в приказе наказания. Первое. С самого начала событий, вы помните, с сентября, а потом октября 2018 года, первое, во всех средствах массовой информации было сказано, что ингушская милиция на стороне митингующих. Во-первых, на сегодняшний день нет понятия ингушская милиция, потому что сегодня есть федеральный орган, территориальный орган федерального органа исполнительной власти в сфере внутренних дел, это МВД по Республике Ингушетия. Второе, события показывают, что с самого начала не было того, чтобы кто-то из сотрудников занимал позицию митингующих, не митингующих. Внутри, может, у каждого есть своя позиция, но и в том, и в другом случае они выполняли свои обязанности по обеспечению правопорядка в тех местах, где их выставляли. Те задачи, которые были на них возложены, и в первом и во втором случае были выполнены практически блестяще, потому что не было допущено никакого кровопролития. А если вы помните, вплоть до событий марта 2019 года вообще не было каких-нибудь нарушений правопорядка, не говоря уже о групповых нарушениях общественного порядка. Можно было по-разному интерпретировать то, что люди молятся, совершают коллективно намаз, но, извините, в исламе любой верующий, будь он сотрудник, не сотрудник, в принципе, как обязанность воспринимает совершение коллективного намаза. И от того, что он сотрудник, он от коллективного намаза не освобождается. И то, что люди совершали общую молитву или среди митингующих, или в отличие от митингующих, никак не показывало их принадлежность к этому. Это единственное, что показывало, что в этом, скажем, скоплении людей на определенной территории не было тех, от которых могла бы исходить угроза оружию, безопасности сотрудников, они могли совершить общую коллективную молитву. Но сами сотрудники выполняли все свои обязанности, и это может оценить руководство МВД России на отлично, потому что не было допущено никаких нарушений. Вот эта эйфория, или, скажем, не то что вброс, потом резко разошедший по всей Российской Федерации, о том, что ингушская милиция стала на сторону митингующих, оно и привело к тому, что было не юридическое решение принято, скорее даже политическое, да, чтобы показать, что вот неправильно все это было. Третье, на что хотел бы обратить внимание, здесь про ошибки, которые допущены были при штурме, при организации этих мероприятий, лучше Сукиева, наверное, я не скажу этого. Есть нюансы, которые были им подмечены. В действительности, в любом законодательстве, в том же законе о полиции прописаны методы, принципы и все остальное действие. Основной из принципов – это взаимодействие с общественностью. Этот принцип этими сотрудниками был реализован. То есть все задачи и принципы полиции они реализовали. Следующий нюанс, на который хотел бы обратить внимание, мне стало несколько обидно, когда говорили о том, что 200 или 300 сотрудников
Росгвардии, хорошо обученным сотрудникам спецподразделений, могли воспрепятствовать 15 сотрудников ППС, которые находились без средств индивидуальной бронезащиты, без вооружения и так далее. Просто смешно становится. Я думаю, что несколько и командования этой операции сотрудникам Росгвардии, которые должны были осуществить силовые мероприятия, будет смешно слышать, что 15 сотрудников могли их как-то остановить. Раз. Второе. Есть нюансы, связанные с организацией операции. Эти нюансы были подмечены, но они не конкретизированы. Для того, чтобы говорить, что кто-то не исполнил приказ или дискредитировал исполнение приказа, этот приказ должен быть отдан. Сколько я понимаю, я в курсе был событий, связанных с юридическим процессом, никаких приказов по тактике действий этим сотрудникам дано не было. И второе, почему суд тогда дает юридическую оценку, правильно или неправильно, другой вопрос, юридическую оценку одним действием, последним действием сотрудников ППС, о том, что они зашли, стали там коридором между митингующими Росгвардии, и при этом не дает оценку таким же действиям сотрудников ППС, которые произошли за полчаса до этого, когда они живым щитом прикрывали сотрудников Росгвардии от ряда лиц, скажем, совершавших неправомерные действия в отношении. Когда они по большому счету предотвратили нанесение серьезного ущерба здоровью и жизни этих сотрудников. Вот этой юридической оценки здесь не дается. Не было. Третий вопрос. В чем выражалось воспрепятствование законной деятельности? Законная деятельность сотрудников Росгвардии, насколько я понимаю, была направлена на то, чтобы очистить площадь от одновременно пребывающих на этом людей. Значит, своим заходом, своими дальнейшими действиями этим сотрудники способствовали очищению этой площади. Воспрепятствие законной деятельности, наверное, заключается в том, что люди, которые организовали эти мероприятия, или участвовали в них, или стояли на площади, не были привлечены к административной, к уголовной ответственности. Мы сегодня знаем, в том числе и выступавший Тимур Абадиев, привлечены к административной ответственности более сотни или более 200 людей. То есть закон был реализован в отношении них. Есть уголовные дела возбуждены. В чем же здесь воспрепятствие было заключено? То есть закон был выполнен в полном объеме. Третье, на что хотел бы обратить внимание. Если эти сотрудники воспрепятствовали деятельности Росгвардии, и Росгвардия должна была применить силовые методы, почему эти методы не были применены в дальнейшем? Когда организованная группа людей по автодороге, затрудняя движение, передвигалась в сторону Назрань. Почему силовой метод не был применен, скажем, для деблокирования федеральной автотрассы в районе Икажевского круга? Там же вот эти 15 человек или 13 человек не становились между Росгвардией и митингующими и так далее. Совершенно верно. То есть здесь на это хотел бы, чтобы обратили внимание, по крайней мере, руководство МВД России, МВД по Республике Ингушетия и при даче юридической оценки действиям сотрудников. Ну и, на мой взгляд, немаловажно, если мы принимаем ангажированные решения такие для того, чтобы прикрыть свою беспомощность руководителя спецоперации, то это очень негативно сказывается на авторитете не только среди оставшихся сотрудников органов внутренних дел и Росгвардии, которые продолжают нести службу, но и среди населения. Если всем событиям, которые имели место в этот период времени, виноваты 13 сотрудников, которые по большому счету в полном объеме выполнили возложенные на него задачи, то я не понимаю, где соль всего этого. На эти нюансы я хотел бы обратить внимание. И последнее еще, о чем говорю, что на сегодняшний день закон мне не дает права давать окончательную правовую оценку, но я хотел бы, чтобы на придаче этой оценки обратили внимание на это. И еще немаловажно, обратили внимание на мнение общественности не только в Республике Ингушетия, но и сегодня в Российской Федерации. Обратили внимание на экспертные оценки юристов. Мы сегодня в интернете можем прочитать юридические оценки, которые даны крупными юристами. Там нет ни одного негатива и нет никаких обстоятельств, которые способствовали бы увольнению сотрудников по отрицательным мотивам, тем более с такой формулировкой совершения проступка, порочащего честь и достоинство сотрудников органов внутренних дел. То есть уже уважаемый старейшина сказал, я думаю, это правильно. Наоборот, наверное, совершение поступка, способствовавшего миру и предотвратившего возможно негативное развитие событий не только в Республике Ингушетия, но далеко за ее пределами.
Я вас уверяю, что, в принципе, не то чтобы в гуще событий находился, но в тот период времени, начиная с октября месяца, я примерно настроение общества знал хорошо. И если бы дальнейшие неправильные действия привели бы к увечьям, гибели людей на этой площади, это привело бы к массовым протестным акциям по всей территории республики, на ликвидацию которых, на локализацию которых понадобилась бы не одна неделя. А локализация этих действий на территории одного субъекта могла неизменно привести к возникновению таких же ситуаций, таких же очагов напряженности, в принципе, на всем Северном Кавказе, я думаю, на всей территории Российской Федерации. Вот с этой точки зрения, к сожалению, никто оценку действиям ни этих 13 сотрудников, ни иных сотрудников МВД по Республике Ингушетия в полном объеме, и Росгвардии в том числе, мы говорим о сотрудниках Росгвардии, которые находились на площади, то есть выполняли разные задачи, но надо помнить, что сотрудники Росгвардии в полном объеме выполняли свои обязанности не только на одном участке, но и в многих участках местности. И они также выполнили с честью свой долг. И другие сотрудники оперативных подразделений, которые не допустили каких-то массовых провокаций, которые могли быть в этих условиях. Вот с этих позиций я хотел бы, чтобы была дана правовая оценка. И надеюсь, что в конечном итоге суд рассмотрит эту позицию и вернет всю ситуацию в правовое поле. Ни в коем случае мы категорически заверяем, что никакого давления на правосудие мы не пытаемся оказать. Мы просто призываем к объективному и справедливому рассмотрению и о том, чтобы были взвешены все обстоятельства дела. Как говорит статья 19 Конституции Российской Федерации, все равны перед законом и судом. Дело в том, что, Да. насколько я понимаю, в ходе процесса были крайне ограничены в выборе, скажем, методов защиты, которые были избраны. То есть, потому что не были вызваны те свидетели, которых вы запрашивали, не были рассмотрены, изучены те документы. И это, как я понимаю, на сегодняшний день попытка, скажем, то, что не было сделано в зале суда, сделать дальше. Да, совершенно справедливое замечание. В ходе рассмотрения дела в суде первой инстанции мы были серьезно ограничены. Ряд свидетелей, ключевых свидетелей, не были вызваны в суд. Суд мотивировал отказ в удовлетворении ходатайства о вызове данных свидетелей в суд тем, что вот в частности по вопросу вызова в суд двух заместителей министра МВД Республики Ингушетия в связи с их занятостью по месту несения службы. Но это, на наш взгляд, не совсем объективный подход к рассмотрению ходатайства о вызове свидетелей. Будет рассмотрено добросовестно и справедливо.